Ребята, помогите с такой бедой. Вот. Едешь и постоянно тарабанит. Что можно сделать? Я там смотрел, в принципе, там типа как тут в завесе. Вот все, вот эта вот часть, где она, вот. Вот на вот этой штуке, по идее, оно и, видать, уже вот через клепать. Вот что с ним делать?